от те про що ми вже озвучили більше 6 шести тисяч хакерських атак це на державні органи в Україні минулого року. Так а яка небезпека за цим стоїть? Як ви вважаєте? Наскільки це небезпечно для держави? Ну, в принципі, це небезпечно, це абсолютно зрозуміло, хоча б з того, що у світі який найбільш оцифрований від різниці від України, ми бачимо, що вже говориться і про втручання до виборчої системи, і навіть до результатів голосування. а и більш больше речі речи физично, да, атомные электростанции, например... А ведь туда и может в труд ну, да? это Звичайно, везде, где есть системы, которые э, автоматизированно управляют какими-либо процессами, в принципе, во все можно вмешаться. Даже если эта система, ну, мы, наверное, не будем об этом говорить, но даже если система изолирована полностью от интернета, но тем не менее внутри она автоматизирована, если кто-то проник в какой то центр управления, или смог стать агентом такой сети, да, внутренней, он изнутри может что-то сломать, может перебрать на себя управление, может просто считать какую-то информацию, может наблюдать за процессами, да, это зависит от того, о какой мы сети говорим, а тем более, если сети имеют выходы во внешнее пространство, имеют какие-то мосты с интернетом, значит, в принципе, такая опасность есть всегда, вопрос вероятности ее максимальной, минимальной привлекательности для злоумышленников, да, какие-то страны менее привлекательны, какие-то более. Ну і так далі, то есть, в принципі все, що є в реальній жизни, тепер в цифрово Еліна. От 6 тисяч власне спроб. Про що це свідчить? Про те, що можливо цього річ запускалися й випробувалися дуже багато різних сервісів, пов'язаних зокрема з антикорупційним моніторингом, з зібранням різної різного штибу інформації. Тобто, або це стандартна цифра, і минулого року, наприклад, те сталося, і власне всі ці антикорупційні ініціативи ну не дуже привабливо. Для хакерів, вони не намагалися пробувати а, це вскрити і подивитися, власне, як працюють оці вже більш-менш сучасні системи. Я думаю, що це не тільки антикорупційних систем, тому що, наприклад, те, що лежало казначейство, насколько я знаю, несколько днів. То это свидетельствует о том, что стояли оплаты, распределение каких-то бюджетов, запланированных процессов и так далее. И это в, ну, в конечном итоге это паралич финансовой системы. Да? Может быть, паралич там, банковской системы, но там просто это отдельная сеть, и туда можно влезть, опять же, но, ну, может быть, по каким-то другим правилам, и, и были атаки. на электрастанцыі, там где- полгода назад, і да, там просто быстрое переключение к счастью существуючы у Україніне ручной режим.но да, помогло там достаточно быстро э, выруляць з этой ситуацыі. Были, были такие слухи, что в Киеве тоже было вот отключение ночной электроэнергии, что это тоже было вмешательство и тоже в результате перехода на ручное управление. Вообще еще 2-3 года назад, там, мы когда обсуждали такие вопросы, мы там смеялись сквозь слезы, что для Украины далеко не всегда это опасно, потому что у нее очень много осталось старых процессов э, не связанных с высокими технологиями или связанными очень опосредованно. И вследствие такого ручного управления нам такое менее страшно чем развитым странам. Тем не менее, сейчас мы говорим о том, что всплеск есть достаточно большой. Очень многие, я к этому присоединяюсь, считают, что он связан в том числе с действиями страны-агрессора. Потому что не просто так идет прощупывание разных сегментов. Потому, поскольку любая дестабилизация в стране агрессору выгодна, да, то почему не дестабилизировать какие-то кибернетические системы, связанные с тем, что человеку нужно либо каждый день, либо бизнесу нужно каждый день. Или, либо в армии, в конце концов, что-то тоже нужно каждый день. Дорогие, несколько быть дней уже лежал сайт Министерства обороны. Ну, понимаете, сайт Министерства обороны, так же, как сайт любого другого министерства, это, конечно, неприятная вещь но, но не она не связана с жизнеобеспечением до той степени, до какой связаны там системы управления войсками, системы управления атомными электростанциями. Да? То есть внешняя оболочка, если на ней не завязаны э, процессы жизнеобеспечения, она не так страшна. ДОС-атаки на самом деле тоже не так страшны, они просто кладут сайт, да, и дальше это уже зависит, насколько он там важен гражданам. Вот если бы у нас уже все получали справки, закрывали, открывали компании, и все, что связано с документооборотом оборотом общения гражданина и государства, вот положить такой сайт для гражданина намного чувствительнее, чем сайт информатор, который говорит, у нас тут такое произошло, всякое, вот за этой справкой пойдите туда со угол, да, ну, потому что все равно дублирующие функции остаются. То, что связано именно с системами управления жизнеобеспечения она намного важнее и собственно то что происходило в прошлом году в конце прошлого года она как раз говорит о том что вмешательство шло туда более того ну я не знаю когда мы об этом будем говорить я могу сказать сейчас на самом деле ведь внача идет заражение которого никто не видит и могут там полгода или кот наблюдать за тем что происходит и А потом начинается или вмешательство, или перехват управления такими системами, или физическое уничтожение информации, которая есть. И тут дело не в антикоррупции, а в том, дело в том, что если нет нормального бэкапа, то есть нет нормального дублирования информации, и вам один рез средств не сни, считайте, что вам по второму кругу за это нужно будет заплатить. Да? То есть это и финансовые, и процессные как бы, проблемы начинаются в том месте, где происходит. зашло такое разрушение и собственно у нас в прошлом году в конце именно это и было то есть у нас уничтожалась информация которая просто стиралась там капсулировалась и таким образом терялась работоспособность целых сегментов финансового рынка работа работа работаю рейдерев наприклад тому счет фиксация зараз в А стану а, объектов рухомости, но ну, пробываю в электронных реестрах. И если, например, уничтожить эту информацию и уничтожить дублюючі системы, то тогда, вообще може может хаос. Знаете, вот я вообще конспирологию не очень верю, хотя я ее занимаюсь и стараюсь заниматься. Это конспирология. тут конспирология? Э, Нет, просто понимаете, вот, что такое рейдер. <laughs> ну, я не думаю, что это такая армия людей, там тысячу человек, которые объединены в подпольный профессионал союз у которого есть финансирование специального департамента кибернетических войн и так далее понятно что кто-то может кого-то нанять для чего-то но в принципе такие вещи они достаточно могут быть дорогими и скорее это присутствие там киберармии государства противника которая будет смотреть что более выгодно в данной ситуации для дестабилизатора такие хаос да, ну, где-то хаос где-то взять данные там взять реестр всех данных на, на налоговых их накладных налоговых платежей это тоже достаточно интересная наверное информация для разведки кому потом можно приходить кому нет какие-то рейдеры может и могли что-то делать то кого-то нанимать и даже не знать что на самом деле там например маленькую операцию используют кто-то больше да ну вот говорить о глобальных заговорах таких рынках я бы не стала ну не верю я вот в украинских таких на то масштаб... на то масштабное цэ... ну, завдание так ну да если мы говорим именно об уничтожении реестров проникновения на уровне то больших хранилищ данных и так далее, все-таки будем надеяться, что там защита построена не настолько слабо, чтобы это могли сделать такие вот... Сершення рядові люди, можуть наняти в інтернеті какую-то команду тут ламануть. Іліна, якщо говорити загалом про систему профілактики або провадження безпекових систем слідства, ефективності слідства, коли трапляється атака і власне покарання невідворотнього за, за такі дії, що можна сказати? От по, по цих етапах, чи насправді ми Є захищеними в профілактичної точки зору, з точки зору запровадження ефективних систем безпеки, з точки зору ефективності слідства, наприклад, з'ясовування хто за цим стоїть, зокрема, щоб ми не, не гадали зараз і не ворожили, чи це рейдери, чи це можливо Кремль або хтось інший. Так і а, власне покарання, Я чому про покарання, покарання вирішила поговорити. Я проаналізувала, скажімо, єдиний реєстр судових рішень, і власне стосовно кіберзлочинності не так багато вироків. І в принципі, вона все зводиться на жаль до шах. От коли дивишся на вироки, це зокрема шахрес з банківськими картками або системою клієнт банківською. І далі от цього принаймні, немає відбитку того в вироках, які ухвалені оголошені українськими судами. Немає, тобто або слідство веде, або воно там просто не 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 дійшло до стадії вже судового розгляду, або це зупиняється на якомусь іншому етапі. Ну, я начинала не со следствие с образованием. Вот если вам говорим о профилактике,фи ну, Пвая так. штука это образование И ну, еще лет десять назад мы начали говоритьеть о том, что сейчас нету зафиксированных каких-то знаний, которые студент например получает в университете, потом использует всю жизнь. В области высоких технологий, информационных технологий, в том числе кибербезопасности, образовываться нужно всю жизнь. То есть то, что студент учит на первом курсе, к третьему ускоревает. невозможно зафиксировать эти знания нести их гордо всю свою оставшуюся жизнь к сожалению система образования в кибербезопасности в украине находится наверное еще более худшем состоянии чем среднее другое какое-то образование да? во всяком случае когда наша ассоциация в том числе и комитет по образованию пытались в помогать, влиять, там, показывать разные точки горизонта в вопросах киберобразования, то мы увидели, что это достаточно в зачаточном уровне сейчас все происходит. Есть такие объективные показатели, как, например, сертификация специалистов. Есть известный сертификат. Вот мне подготовили сертификат Information System Security Professionals ISPP, который является международным, он не зависит от технологий. И есть просто цифры людей, которые получили сертификаты по всему миру. Вот если в Соединенных Штатах Америки по этому сертификату сдали экзамены 72 685 человек на состояние э, осени 2016 года, то в России их 197, в Украине 18. Ну, от этого, в принципе, волосы становятся дыбом, да, потому что, ну, есть еще там какие-то более легкие экзамены, где цифра 1873 63. И вот наш партнер, который не пришел, и ассоциация сертифицированных специалистов ИСАК, у них есть свои еще какие-то сертификации, надеюсь, он до нас в эфир, до вас в эфир когда-нибудь дойдет. Но если мы посмотрим на вот этот даже срез, да, это вот практикующих людей, сертифицированных, это значит, что не показывая сертификат, могут быть приняты на работы и в государственную, и в частную компанию и так далее, да? У нас их очень мало. Что это означает? Значит, сертификация не востребована. Что это значит? Что никто вообще не имеет объективной системы измерений, насколько специалист готов, насколько он в технологическом стриме, насколько его знания современные, адекватны тем знаниям, которые ну, есть на международном уровне. Все-таки рынок IT и кибер Безопасности, это международный глобальный рынок, и там совершенно неважно, на каком языке ты разговариваешь, у них свои языки, да, С, C++, Java, там, Triton и еще кто-нибудь. И реально получается, что у нас не востребовано. Кем не востребовано? Частные компании ну, высокого уровня квалификации, наверное, еще смотрят. Государственный сектор, я уверена, практически не смотрит. Во-первых, потому что там опять же низкие зарплаты, во-вторых, у нас так все засекречено, да, что специалист закапсулирован в этой системе секретности, и вообще непонятно, как они там делают, что они делают. Ну, не вопрос, может, что-то и нужно закрывать, да? Но если мы видим, что люди, которые там работают, скорее всего, тоже не сертифицированы, то у меня стоит большой вопрос: какие там есть вообще экзамены? Да? То есть мы знаем, что начальное образование университетское у нас не очень хорошая, на не очень большом уровне. Может быть, какое-то там ограниченное число очень специальных вузов только готовит. И если они тоже не сертифицируются, не преподаватели, не студенты, то вопрос, где же та объективная шкала, которая говорит, что Украина занимает ну, правильное место в системе безопасности. Тем более, что если говорить дальше, там о законодательном, например, организации, у нас сейчас пытаются принимать новые законы по кибербезопасности, потому что старые страшно устарели. И там тоже стоит вопрос. Там, например, есть такое понятие, как отраслевые СРТ, которые обмениваются информацией по всему миру. Вот где-то взломали электростанцию, весь союз безопасников электростанций по всему миру друг другу подсказывает. Зловали там в армии есть кибералянс в НАТО тоже и центр в Эстонии, да, тоже обмениваются. И, если на уровне сотрудничества допустим сснато наверное обмениваются тут вот про электростанции как бы насколько этот обмен происходит независимомага ну, по этому еще братомважливо ну, мы ничего про это не, не знаем знаємо, так? об этом ничего не сказал да да то есть кибертаки были вы слышали какую-то реакцию я к сожалению нет может более узкие специалисты слышали то есть не законодательная база она стимулирует отсутствие образовательной базы да а дальше есть еще широкое образование населения которое может находиться в интернете и там как я говорю, что вы советуете людям, которые вот для безопасности чего-то не должны делать или не надо тыскать клавиши. просто так.че? Потому что когда вы получил с незнакомого адреса письмо, когда вы получили неизвестную картинку, неизвестный какой-то файл, не надо на это срочно жать мыши, нужно остановиться, посмотреть и скорее всего сразу быстро удалить. Но это не считая того, что антивирусные программы. Что такое вирусные программы? Это те, кто прежде всего хочет вам заразить. Времена, когда хотели уничтожить ваш жесткий диск на вашем компьютере, это детский сад кибербеспеки. Это давно прошло, по-моему, там лет 15 назад уже должно было закончиться. Но ну, если мы, может быть, не говорим о каком-то специальном, известном кому-то IP-адресе и пользователе. Да? То есть массово кому-то уничтожать ноутбуки совершенно никому не интересно. Интересно посадить к вам какую какую-то программу, которая до определенного времени будет спать, а потом по какому-то сигналу выполнит команды. Да, почему мы говорим о большой вероятности, вот, кстати, страны-агрессора? Потому что сейчас очень большая реклама идет российских браузеров. Браузеры — это все, что, это то, что знает о вас все. Что вы ходите, что вы смотрите и читаете. И внедрение российско браузеров российского походжения, в которые спецслужбы очень тесно э, работают, с производителями, так сказать, интернет-услуг, программного обеспечения. Это всегда вероятность того, что их используют спецслужбы. Да? То есть вы ставите себе российский браузер не только в Украине, в Европе, в Соединенных Штатах. Это означает, что спецслужбы тоже с большой вероятностью имеют доступ. К вашей личной информации ваша личная она может быть неинтересна с точки зрения глобального тренда кто куда ходит кто как читает новости уже становится понятно там кого для чего выбирать антивирусные программы аналогичны они не только предотвращают от вас вирусы они могут быть тоже рассадниками поэтому в Украине сейчас э, все, все, все программное обеспечение антивирусная органы не рекомендовано ставить и запрещено ставить российского происхождения потому что никто не знает что они могут сделать может ничего не могут сделать но как бы риски всегда есть и вот это вот грамотность населения да, это я не знаю это базис для высшего образования по этой теме или это наоборот последствия должны быть хороших образований технических по кибербезопасности но понятно что вещи это очень взаимосвязанные очень, Важный, и чем больше наша страна будет развиваться в сторону... Э... Глобального информационного е, общества, де всі електронні сервіси дуже выполняют і функции, тем функції, тим будет. Ну і далі ми говоримо е, після того, як ми вирішаємо всі ці три чи чотири пункти. Стосовно російського браузера, російського чи може людина, яка не навчена взагалі фактично нічого, зрозуміти, що це саме російського походження, браузер, і що треба перевіряти? Google в помощь, вообще, а виглядь. це просто перевіряється пошуковкою, так? Ну, во-первых, там видно, во-вторых, якщо там рун в конці стоїть. Да? Ну, а а можуть бути, бути більш такі хитрі схеми без ру? Ну, вони так RUN, сильно не хитрять. Я так думаю, якщо ми хоча б от ру избавимся після точки, да, то уже буде добре. А багато людей взагалі сидять на цих пошовиках mail.ru. Це взагалі, ну, ну, якби Почта. важко. Почта. Почту, Важ, да, Важко собі уявити, от скільки не поясню, що за... да, залишити ще З точки люди. зору безпеки, це ну, не дуже гарно, так м'яко кажучи, так? все одно люди не реагують. От з точки, з точки зору пояснення народу, ну, наприклад, ми можемо назвати які небезпечні браузери, і якими, ну, в принципі, от ви б рекомендували користуватися. Ну, я вважаю, що якщо ми програємо війну в США, ми что щось виграти. Поэтому я всегда говорю Chrome, Gmail, да, по крайней мере, там есть двойные, ну, несколько слоев защиты, персональная привязка к мобильному телефону, и это намного более безопасно, и с точки зрения конфиденциальности, если вы не участник в каком-либо виде международного терроризма, в принципе, в потенциале вас не должны грозить какие-то специальные мониторинги и интересы американских спецслужб, да. Просто если вернуться к тому вопросу, с чего мы начали, о следствии и судебных решений, то нужно понимать, что киберполиция у нас возникла совсем недавно. К сожалению, все, что у нас связано с IT, с киберполицией, вернее, с полицией и со службами безопасности, это было очень долго и продолжает оставаться актуальным, это изъятие оборудования, эти оборудования которая я бы приравняла с гранатой в офис, да, вот сначала к вам в офис бросили гранату, потом зашли делать обыск. Ну, смысла уже никакого, все разрушено, одни обломки, ну пытаются найти вещественные доказательства. Ну, оно так и выглядит, она ведь в протоколах, я просто... На самом деле, вот, изъятие IT-оборудования у IT-компаний чаще всего это то же самое. Это все взорвали, и теперь что-то пытаемся найти. Во-первых, там, ну, специалисты говорят, что 98% информации, которая обычно нужна, да, ее можно просто найти и скопировать. Просто должен найти, прийти специалист и это сделать. Когда важно изъять именно сервер и прочее, это должны подтвердить и проконтролировать тоже специалисты, чтобы там не успели ничего удалить. Чтобы изъяли так, чтобы там тоже по дороге ничего не грохнулось. Таких специалистов у нас очень мало. Когда-то мы выступали за то, там еще лет 10 назад, чтобы бизнес обучил ну, какое-то нормальное количество следователей, которых бы хватило вести такие работы. Естественно, никто к этому не подвинулся. Слава богу, есть киберполиция, все ждем результатов. IT-оборудование пока продолжает изыматься. Да? Но вот возможно, они будут теперь более правильно вести следствие, правильно получать нужную им информацию, доказывать преступление. Сейчас, к сожалению, есть еще такое вот явление, я не то, что сплетни распространяю, но ну, я же тоже там издатель, тоже могу не раскрывать источники информации, где я что получаю. Вот. Но есть как бы такое мнение, и информация, что многие те преступники именно кибер, которые в Украине попадали или попадают под следствие, их срочно просто вывозят и помогут выезжать в Российскую Федерацию, они там замечательно продолжают работать на благо страны агрессора. Не частного уже, а государственного. И вроде как это целое явление, да, потому что здесь им грозит наказание. Вот они, может быть, там и карточки вскрывали, они а какие-то военные объекты, но они просто специалисты. Если они попадают под раздачу, вот, то их умеют находить и приглашать на хорошие условия. І, тобто це якісь б... такі хедхантери хантери і спецслужб, да, які контролюють цей процес і дивляться, коли людину, ну, людині навіть не підозру оголошують, а просто як свідка крутять, то вже починається а, кампанія. Ну, кому-то можете підозру оголошувати. Я так в деталях не знаю, але в принципі це логічно. Да, це це логічно, тому що це дуже узко, на самом деле, Я не знаю, по сравнению з поняттям врачей. да, то киберспециалисты, киберхакеры, которые умеют и знают, что и как делается, это все-таки узкие сегменты. И понятно, что там, с одной стороны, трудно, наверное, в такую тусовку проникнуть, но если ты уже проник, ты поймаешь, как это работает, кто там работает, как друг друга находить. И, скорее всего, поскольку мы знаем, и я доверяю службам США, если они говорят, что у них были целенаправленные атаки, воздействия, взлома, то для этого нужны люди, и найти, нужны профессионалы. То, с чего мы начинали. Могут ли рейдеры, себе там спецподразделення хакера вот не думаю ну, потому что mm -hmm. Елена, еще... А оскільки мова йде про таку же війну в кибер простоі так і ми заразговоро про країну агресор і А то можливо цього департаменту кіберполіції а, замало для України. Тут вже потрібна потрібна якась кібероборона чи кіберкібернетичні війська. Можливо, ну напевно, на рівні служби безпеки теж має функціонувати з за моїм уявленням безпеки. В принципі, ну, мають функціонувати думав, відповідний відділ. Я як как би бы, практично впевнена, що там є, він там функціонує. у нас же, опять же, у нас так все закрыто, что в итоге даже научиться нехти, да, я просто знаю волонтеров, которые пытались помогать во время кибератак, вот, но слово допуск было настолько священным, а ответственность репутационная настолько чужда нашим государственным органам, что в результате, в общем, мало что из этого получилось, и это очень неправильно, да, потому что, ну, во-первых, у нас страна волонтерская, и это работает, это уже доказано, а во-вторых, опять же, вот уровень, да, вот мы, мы не знаем, нам никто не сказал, сколько в госорганах людей сдали экзамены на международные сертификаты. это же не тайная информация, правда. Ну тобто, чи є серед тих 18, -ти, котрих ви назвали, ну, Хоча, хоча, хоча один, б один, який працює один. в державних структурах. Так? Хоча би один, це хоча інтрига, би, до речі, Слухайте, я, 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 я от знаєте, я от з нашої розмови роблю висновок, що насправді цю індустрію в Україні просто треба ну фактично з нуля створювати? Ну не з нуля. Я думаю, там якась відмітка атмітка є, положительна єс, нуля. А бізнес справді може допомогти. Ну, поймайте, я загрозуещу так вот, зараз просто видмахнулась вид ваших пропозиций Поймайте в чем дело бизнес у нас в этом смысле тоже может быть не супер продвинутым хотя понятно что есть такие специалисты и есть даже ассоциации да, которые их объединяют. Вопрос другом что бизнес может помогать правилами и способами вот вы меня спросили насколько э, быстро да? Мы можем что-то делать. Я и насколько хватит киберполиции. Я, я всегда руководствовалась бизнесом простым правилом: сначала работает один человек, потом у него появляются два помощника, потом отдел. Когда дело мало, да, но это же все доказывается всегда, есть обратная связь. То есть нам как бы должны показать обществу, непосредственно руководству, что вот у нас столько человек, мы вскрыли столько-то преступлений. Нам не хватает вот таких-то ресурсов, мы о них просим. На них нужно выделить бюджет и потратить народные деньги. Это совершенно прозрачная и понятная цепочка. Поэтому с моей точки зрения нужно сначала дожидаться. Правильних результатів, да, щоб у нас, по крайній мірі, хоч кого-то осудили, хоча завжди попросить суду, ну, хоч пусть суд відпустять, але ми будемо знати, що до суда. Да? Ні, ну це видно по, по тих справах, що я дивилася, вони доводяться до, до судового розгляду, навіть є вироки, але це одиничні, ну, по-перше, випадки, але ну, в принципі до того кримінальна злочинність була і до того, до того як створився власне відділ кіберполіції. А, а, але... а можливо, у вас є інформація, ну, можливо, От в бюджеті на цей. взага якісь гроши закладаны для розводку кибарбапеки ну, я надеюсь что да там даже вот сейчас пожарно выделяли какие-то деньги что-то построить в казначействе хотя специалисты грилиш там на совсем другое <свсем> и совсем за другие деньги давайте вот этот уровень компетенции сейчас в могут быть и должны быть э, проекты с партнерами там, из США, из НАТО, и в какой-то, по крайней мере, оборонной области, оно должно развиваться более логично и более интернешнл. Вот каким образом правильно выстроить это вопрос законодательством и наша ассоциация, наши партнеры по рынку мы очень стараемся и идти комитет парламента в этом помогает и заинтересован сделать таким образом, чтобы законодательство, кибербезопасности, информационной безопасности, что кстати не нужно смешивать. Да, чтобы оно было принято нормальным, но когда у нас в парламенте наблюдается 23, в течение 38 тайфунов, потому что опять где-то какие-то интересы и к сожалению эти интересы они почему-то никогда не тащат страну вперед, они почему-то пытаются ставить сзади. Вот если бы 38 интересов тащили вперед, и речь шла о конкурентоспособности, там, я не знаю, технологий, принципов структуры организации, вот какую модель лучше взять, американскую или эстонскую, или латвийскую, да, и какая из этих моделей для Украины более приемлемая, но ну, такой спор можно понять. Но когда спор идет о том, давайте оставим старые структуры, и пусть они как раньше тайно что-то делают, то, естественно, никакого доверия, по крайней мере, у тех, кто хоть чуть-чуть Імієте родиці в таких вопросах не возникає, Аліно. У мене є до вас пропозиція. Давайте разом штовхати цю тему, а, тому що ну у нас як? У нас, якщо небезпека непомітна, то на неї просто можуть не зважати. Так? Да, ну, да. Тому що, якщо там танк, це от зрозуміло, це матеріальна якась штука, яка може стріляти, то кібербезпека це щось таке непомітне, хоча шкоди може завдати можливо і більше, ніж якась діюча армія, правда? Тобто ну. давай, давайте об'єднувати зусилля. Я так зрозумів, що в принципі бізнес готовий підключитися до того, щоб щоб допомагати вибудовувати таку структуру кібернетичної безпеки країни, я вам дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли. А нашим слухачам нагадаю, що з нами Еліна Шнурко-Табакова, голова правління асоціації підприємств інформаційних технологій України. А далі в громадській хвилі почуємо розмову про моніторинг митниці і роботу з зникнення подвійного оподаткування. Такий моніторинг провів інститут податкових реформ. В студії експерти Дмитро Серебрянський та Павло Селезень. Розмову провели Вікторія Єрмолаєва та Андрій Куликов. Громадська організація інститут податкових реформ продовжує ті основні надбання.